Переважна більшість людей протягом всього свого життя скаржаться на ті чи інші проблеми, пов'язані з травленням. Останнім часом дуже часто говорять про таке захворювання, як синдром подразненого кишечника. Проходить людина обстеження, робить гастроскопію, здає аналізи, і у нього все в порядку, але дискомфорт зберігається. Як боротися з недугом, дізнавалась у лікарів санаторію Ялинка, спецкореспондент Олена Цимбаліста. Розкажіть, як часто зустрічається синдром роздратованого кишечника? останні роки в мирі відмічається рост воспалительных і функціональних заболеваний кишечника. Патология кишечника, несмотря на достижения в изучении этиопатогенеза, клиники диагностики представляют серьезную медико-социальную проблему. Одно из первых мест, где всей гастроэнтерологической патологии занимает синдром раздраженного кишечника и составляет около 1% всех случаев обращения к врачам гастроэнтерологов. Этим синдромом страдает более 25% населения земного шара. Симптомы заболевания отмечаются приблизительно у 15-25% женщин и 5-20% мужчин, в основном трудоспособного возраста. А какая причина и симптомы этого заболевания? Современный ритм жизни не позволяет человеку расслабиться. Поэтому прежде всего это проявляется в нарушениях пищеварения, нарушается моторика. Кишечника, нарушаются процессы пищеварения, что проявляется появлением таких э, беспокоящих постоянно человека симптомов, прежде всего, как болевых в области, абдоминальных болей. Это нарушение э, пищеварения в виде метеоризма, нарушение дефекации в виде запоров или поносов. И все это, одним словом, проявляется в виде синдрома раздраженного кишечника. Расскажите, а какие рекомендации щодо лечению синдрома раздраженного кишечника на санаторном этапе? Согласно существующим в настоящее время рекомендациям по ведению больных синдромом раздраженного кишечника, лечение начинается с модификации образа жизни, включающего диету, психотерапию, достаточную физическую активность, полноценный отдых и только при, присутствии, при отсутствии эффекта от Этих рекомендаций уже переходят к медикаментозному лечению. В свете, выше сказанного, невозможно переоценить значение санаторно-курортного оздоровления, профилактики лечения больных с синдромом раздраженного кишечника. Так как важное значение в развитии этого заболевания имеют особенности питания, то создание в санатории Ялынка всех необходимых условий для полноценной диеты и правильного режима приема пищи может в некоторых случаях полностью восстановить функцию кишечника и устранить симптомы раздраженного кишечника. В нормализации нервно-психического состояния больных синдромом раздраженного кишечника важное значение имеет широкое применение природных и преформированных физических факторов в виде методов климата и кинезитерапии, ароматерапии и лекарственных ингаляций бальнеотерапия, это минеральные, хвойно-жемчужные, арома гидромассажа, лечебных душей, электросвета и теплолечения. Это УВЧ, ДМВ, ультразвуковой, амплипульс терапии, солюкс, электрофореза лекарственных веществ и ультрафиолета на область живота. С учетом предшествующей проводимой физиотерапии назначается лечебная физкультура и массаж. Одним из основных лечебных факторов, применяемых в санатории Ялынка для больных с синдромом раздраженного кишечника, является внутреннее и наружное применение собственной минеральной высоколечебной воды, приближенной по своим свойствам к Миргородской. Курсовой прием гидрокарбонатно-хлоридно Сульфатно-натриевой маломинерализованной воды способствует нормализации моторно-эвакуаторной функции кишечника улучшает процессы пищеварения и всасывания, повышает секреторную функцию желез слизистой оболочки кишечника. Помимо лечебного питья минеральной воды при заболеваниях кишечника, широко мы применяем и различные ректальные процедуры в виде микроклизм с травами и минеральной водой, кишечные орошения и кишечные промывания. Наряду с традиционными физическими факторами в санатории Ялынка внедрены новые, современные технологии в виде грязелечения с использованием эффективных славянских и сахских грязей, иглорефлексотерапия в виде суджок, кислородные коктейли и релакс-терапия.